Подивіться, будь ласка, чи е, зможуть зупинити наступ орків в напрямку е, Дружківки та Костянтинівки, оскільки вони підійшли дуже близько. Окупація Константиновки на сьогоднішній момент. Окупація, Окупатися я роботу роздвіжі усі. Ну, такой шанс, если мы говорим за Константиновку, ну, не показывает она оккупацию, ну, слава Богу, до сегодняшнего момента. Тут есть момент, о котором я не буду говорить. Дай Бог, чтобы оно все проигралось. Там посмотрим. Главное, чтобы все получилось. Mm -hmm. Понятно у кого. Так, дружковка. Оккупация дружковки. Оккупация дружковки. понятно, они хотят. Такие же карты. У -у -у. Тоже я не вижу. Не вижу. Слава Богу, пока не вижу. Твои очень похожие карты. Ну, а сколько, знаешь, поруч там, же находится. Там посмотрим. Но обстрелы, разрушения никуда не уходят. Угу. До речі, цікаву версію нам люди зараз тут підкидають, що чому в Америці заговорили за дефолт через те, щоб не надавати допомогу Україні. Оскільки Штати вони ж грозяться, а, що, вони, пос... що вони можуть прикрити кранік. Дефолт заговоріли дефолті, щоб не давати допомогу іменно Україні. Щоб не давати допомогу Україні. Смотрите, здесь какая-то более... Кстати, здесь помощь показана. Здесь помощь показана не финансовая, а военная, которая будет идти. А вот что касается... Здесь больше что-то связано с внутренним процессом. И какая-то хитрость, подлость и обман за этим стоит. Возможно, чтобы скупали крипту, может быть. То есть поняли, зачем-то эта информация очень кому-то нужна, который очень хорошо на этом что-то заработает. Понимаете? Очень хорошо заработает. Чи може бути правдою, що річка Сейм а, знову забруднена. Давайте подивимося, це річка на Сумщині. Так, да, вона там через Курську область, Я так та само ну, точно. Курська. Так, да, так, да, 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 да. річка Сейм. Річка Сейм. А вона ж впадає в десну, правильно річка да. Сейм? Так, да, що до могли збросити, дивіться. Это правда. Ну, это жесть. А Десна а впадает же в Днепр. Это действие, смотри, тут действие Кремля, я не, Здесь что-то такое. Ну, негативное, что тут может быть. Какие-то отходы, как вариант. Как тот раз. Что-то скинули туда. Да. А идет, кстати, загрязнение воды. У нас опять по картам у меня было, что идет загрязнение воды. Причем это целенаправленное загрязнение воды. И где-то, оно понятно, то, что там в ракетах они выпускают, и это такое, там... а это вот именно рукотворное. Mm -hmm. Президент Зеленський сказав, що росіяни мають намір захопити Одесу, щоб вийти до, до Румунії. Отак -от, що... Чи стануть ці плани реальність? Бо, зараз... да, бо трошки так ну, людей це не лякало. Ну ні, смотрите, дьявол і желання огромне, ограничені можливості. Ні, тут. ні-ні-ні. Ну, да, так, це більш желання, плани, як да, відрізати Україну від э, України, да, від виходу до моря. Ні, не. Не, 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 не. Гляньте, будь ласка, подейкують, що є якісь небезпеки для Львівського аеропорту. Mm -hmm. Чи може це бути правдою? Що може Росія завдати якихось ударів? Львівський. А то не треба було в, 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 рассказывать про Львівський аеропорт. Нам багато, Та, то, слухайте, всю війну про нього говорять. Да. Очень много мы много о чем говорим. Mm -hmm. Карта Кремля выворачивается сейчас. Это у меня карта Кремля. Опасность для львовского аэропорта. Что ждет львовский народ. Опять это же карта, представляете. К сожалению, да. Посмотрите, Серйозна я б, очень серйозна опасность. Що до сильно молодості. Олена нам пише: більша частина зброї в Україну йде через Польщу. Це всім відомий факт. Чи буде з цим все добре після того, коли заступить на посаду новий президент Польщі Кароль Навроцький? Томачка, Томачка, Томачка. Ну, будут попытки чтобы этого не было но здесь как бы не больше еще раз здесь у него окружение какое-то мне не нравится он сам да такое еще но больше всего у него окружение нехорошее будут попытки перерезать это но она все равно давайте мы не будем говорить как и что но все равно помощь будет идти каким образом не будем говорить да попытки вот четко перекрыть эту помощь которая длительное время шла будет Дональд Трамп в інтерв'ю сказав, що це кінець прогресу у переговорах між Україною та Росією. Президент США відзначив, що мирні перемовини між нами та росіянами зайшли в глухий кут після ударів по неправильних цілях, так сказав Трамп. Чи дійсно перемови нам все? Пікінгаром дві, ну правду Трамп переліть з його точки зрівання? правда Трамп? Но здесь все равно присутствует семерка мечей, когда он пытается хитрить, естественно. Тут, видите, ну это его точка зрения, что они зашли в глухой кут, потому что, видите, не прислушиваются к нему, не хотят вроде как. Но а на самом деле, видите, здесь нет рычагов воздействия со стороны Трампа. А у него есть эти рычаги. И очень хорошие рычаги. Так, он намагається, світі, опять же, да, хитрить, обманувати ну, грубо по паетикардія э, свою політику була заява Путіна, який сказав, що Російська Федерація має кратно наростити можливості сухопутних військ у <реку> найкоротші терміни. Що мається на увазі, пані Олено, Давайте подивимося. Це означає, що він готує нову мобілізацію. Він буде нарощувати війська. Для чого мета? Це Я делала такой расклад, сейчас посмотрим. Ну, то есть цели остаются те же. Смотрите, цели остаются. Там хитрый момент, то, что показывали карты раньше. Кремль хочет э, перемирия, э, тут четко понимать, перемирия на их условиях и тогда, когда ему надо. То, что касается Украины, чтобы потом повторить все, но перед этим пойти на какую-то страну или какие-то страны. Там. Ну, вот в таком плане, да? Путем там, смены власти... А за счет этого промежутка времени поменять в Украине власть. Ну, еще надеется он на это. То есть э, Кремль готов на то, чтобы вести, продолжать политику войны. И не только здесь Украина, а захват, присоединение, что-то остается больше, чем Советский Союз. Ну, что изначально мы смотрели. То есть, естественно, за продолжение войны. Любым путем. Несмотря, что первые карты показывают, что ситуация критическая, что это все на самом деле первая победа, то, что сейчас происходит в Украине, mm -hmm. когда действительно ситуация сложная, но это первая победа, которая в итоге идет в проигрыш. Под выглядом учеб в Беларуси, которые должны быть в вересне 25-го года, Россия может идти в наступ на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську області. Чи такий сценарій точно буде, пані Олена? Давайте подивимося. Вересень 25-го року. Наступління з Білорусі. Ми смотримо, так? Так, да, да. От ми ж говорили перед тим, що а, Росія нарощує свої сухопутні війська. То от не для цього ж наступлення з Білорусі буде. От то ж там проходять учення, Запад 2025 тисячі Наступлення. В Беларусь в Украину. Планы есть. Okay. Ну, планы есть такие по первым картам. Да, планы есть, но этим планом, ну я и раньше говорила, этим планом не суждено осуществиться. Здесь на то есть несколько причин. Единственное, что остается опасность того, что могут быть то, что показали карты раньше, обстрелы, попытка обстреливать территории Беларуси. Здесь желание огромное, да, но здесь есть еще все-таки действия, направленные на то, чтобы больше отвлечь сюда украинских вооруженных сил. Честно, я не вижу, чтобы они пошли. Это помните, как вот мы смотрели, м -м, все время нам показывали, мы же длительный период времени смотрим наступление из Беларуси, и всегда падало в конце десятка мечей. Осознание того, что ну, даже если попробую, тут идет десятка мечей. Питание нашей глядачки. Когда будут удары по Москве? Да, такие удары, чтобы никаких сомнений не было, идти на переговоры на наших умовах, что нет. Это крик ума... души. Удары будут, потому что они же вот Мавзолей Ленина, сейчас вот это, они говорят, что они его закрывают на два года на реставрацию. На самом деле они его эвакуируют. Куда? То, Цикаво. Покрытым раком. Это как повторение тех событий, которые были... в Вторая мировая война, когда поняли. Во-вторых, они действительно их пресса написала. Был у меня расклад раньше, что они переносят уже фактически вопрос решенный столицу из Москвы, либо в Казань, либо забыла какой еще город. Ну, Слушай, я тоже бачил такую инфу, что ну не готовы. Да, нибудь, либо, да, то да и это действительно правда. Смотрите, у них они получили информацию, что действительно удары будут по Москве и плюс еще другие негативные события по типу пророчества, да, вот какие-то пророчества висят над Москвой. Но ну, говорили, что Москва уйдет там частично под воду, будет гореть. И я делала расклад на грузинскую предсказательницу Лели Кокуля, которая предсказывала все, что события негативные в Москве, это правда. И еще мне написали под этим видео один комментарий, честно, не помню я такого, ну, не встречала я этого пророчества, и там они пишут, что вы четко описали те события, которые вот это э, было предсказано кем-то. То есть они уже знают, они фактически знают, что будет с Москвой. Поэтому Полученная информация четко Еще плюс полученная информация. Поэтому частично эвакуация произошла. Вспомните самолеты, которые после 1 июня взлетали с так называемыми высшими чинами, там семьями, любовницами грузом, куда там они летели. Mm -hmm. Они уже, они частично вывозят это в продолжение определенного времени. Будут гореть, тонуть будет. И все время почему-то карты показывают то, что бесит москвичей, потому что карты показывают уезжайте пока не поздно, уезжайте пока не поздно, потом не будет возможности уехать. Я зараз таку наболілу тему реально з -з зачеплю е, читав там невеличку статтю е, наших демографів з приводу того, е, там що там може чекати Україну після там закінчення війни, е, там яке там буде населення, скільки там людей там залишиться і тому подібне. І е, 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 там була така от думка, що типу наші демографи станом на зараз, на е, початок літа 25-го року. Е, в них є такі, такі, скажімо так, дві дати, коли потенційно може закінчитися війна в Україні. Це там позитивна, одна. Ну як позитивно, оптимістичний варіант, інший песимістичний за оптимістичним варіантом. Війна може закінчитися в Україні в 27-му році. Це вважають наші демографи, на яку на який звіт вони покладаються, там було неясно. І песимістичний – це 2030 рік. А і мені написала наша глядачка, яка каже, що типу бачила інтерв'ю однієї з відомих терологинь, вона не уточнює кого саме. І та розбирала сон підписниці. І сказала, що от війна скінчиться аж у 28-му році. 28-му, тобто ще три роки, а, як ви це бачите, ну це чесно кажучи, ну лякає, коли знаєте, йдеться про такі ну, роки. Що... Сьогодні ну да ну, як, як ви ну, от бачите? Смотрите, опять же, що ми в виду по доканчанням війни. Мір і раз, Ну, це типу это... все. Я так розумію. От все. От кінець, бо ясня вот, ти... точка, якби как бы, последній гроба громасі. Ти... Да, да, вот, вот в таком вот ключе. Потому Здрасте. что тут она может, допустим, прекратиться там обстрелы, что-то раньше, потом переговорный процесс, который занимает очень большое время. Ну как мы будем смотреть, Мирослав? По годам, 2025 закончится война. Давай, 2025. я как уважаю за, за как вы бачите. 2025 2026 2027 дальше, исходя из сегодняшней ситуации. Ну, тут больше, смотрите, фигурируют 2025-2026. Обоснование почему? Потому что здесь, вот то, что я сегодня делала расклад, видите, начинается какой-то процесс для России, сам процесс, это природный катаклизм, мощных природных катаклизм или то, что они создадут себе сами. Вот здесь 25-26. Потому что дальше, дальше угу. ситуация достаточно негативная. Но это на сегодняшний момент. Вот смотрите, первые три карты это те, которые на конец этого года, скажем так, что есть будут все предпосылки, как бы положить ну конец. Это не значит, что это будет все вот, остаточный мир, но положить начало именно тому, чтобы это закончилось. Угу. Понятно, что это процесс длительный, потому что с врагом Договариваться очень тяжело, обсуждать вот эти вопросы. Ну вот так у меня получается, потому что все равно там дальше идут природные катаклизмы или же что-то такое негативное. Ну да, знаете, нам природа час и часу нагадывает, что ты, типа, чук-чук. Думайте, что роботы, а будет как-то гирьше-гирьше. И смотрите, я ну, тоже жаль. сегодня в раскладе об этом говорила, что если там, вот они же знали, эта война недаром она началась, она началась там, да, в том числе из-за территорий, потому что они там считали по предсказаниям 50 какой-то или 30 какой-то начнется вот эта мощнейшая катастрофа цунами землетрясения извержения вулканов а сейчас свыше говорят слушайте люди вы тут вообще уже сошли с ума да вы не хотите мы вас подводим к тому чтобы вы наконец-таки это закончили а вы вместо того чтобы закончить у вас в планах еще и еще развязывать войны то есть этот процесс тоже ускоряется с приходом стихийных негативных бедствий І надо, ну ми ж знаємо, що Україна одна із тих стран, як по картам іде за Грааль, яких менше всього вот ці глобальні катаклізми по міру. Такі, такі <гум> ж <же, такі гум> території є на території Росії, ну і в др... другі ряда інших стран. Що ти робиш зараз? Дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому подписывайтесь, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм -кодим.